Твои веки становятся тяжелыми. Тебе хочется спать. Ты больше не кот. Ты бублик. Ты что делаешь? Ты напугал меня. Повесь на шею колокольчик. Что здесь происходит? Я учу Лаки называть время. Покажи, чему ты научился. Ты его гипнотизировал, так? Ну вот, все испортил. Я пытаюсь отучить Лаки от курения. Самое время напомнить правила поведения в нашем доме. Правило номер 1.